Снижение тонуса мышц рта и носоглотки может стать основной причиной возникновения храпа. Для их восстановления и укрепления можно выполнять специальные упражнения. Для достижения результата достаточно повторять их утром и вечером на протяжении 10 минут. Мы подобрали для вас все самые распространенные и действенные упражнения, но суть каждого из них – это задействовать мышцы мягкого неба и горла. Мы рекомендуем протестировать все варианты и выбрать для себя те, которые вам понравятся больше. Главное, чтобы вы прочувствовали, что при выполнении упражнения мышцы действительно работают. 15 способов для тренировки мышц мягкого неба и горла. Первое. Резко произнесите звук «и» при сильном брюшном выдохе. Второе. Сомкните зубы и произнесите звук «з» при сильном брюшном выдохе. Третье. Поочередно произнесите звуки «у», а затем «и». Произношение должно быть резкими и сопровождаться напряжением мышц шеи. Четвертое. Зажмите между зубами деревянную палочку и удерживайте ее на протяжении 2-3 минут. Пятое. Аккуратно проделайте движение челюстью по направлению вперед-назад. Шестое. Вытянуть шею вперед, поднимите голову вверх, открывайте и закрывайте рот, подобно как рыбка на поверхности воды хватает воздух. Делайте так в 3 позициях. Голова ровно, голова повернута вправо, голова повернута влево. Седьмое. Раскройте рот, как будто внутри него горячая картошка, и вы дыханием пытаетесь ее остудить. В таком положении нужно непрерывно произносить букву «А». Восьмое. Закройте рот полностью и на выходе из носа произнесите звук «м». Во время извлечения звука прикрывайте выход воздуха из носа пальцами рук. Пальцы в это время должны передвигаться от края носа до переносицы. Девятое. Модификация предыдущего упражнения. Только сначала делается правая ноздря, затем левая. Другая ноздря должна быть зажата в это время. Десятое. Выдвигайте язык максимально вперед и пытайтесь коснуться им подбородка. Задерживайте язык в таком состоянии 2 секунды и возвращайте на место. 11. Нажмите рукой на подбородок и пытайтесь медленно опустить его вниз, преодолевая сопротивление руки. 12. Рот закрыть, дыхание осуществлять через нос. В это время язык, находящийся в напряжении, подтягивайте к горлу. Так проделать 30 раз. 13. Закройте рот и как можно плотнее сморщите губы, как застежка на кошельке. Держите так 30 секунд. 14. Откройте рот и сокращайте заднюю стенку вашего горла в течение 30 секунд. Для того, чтобы лучше понять, как это делать, смотрите в зеркало. Вы должны увидеть, как ваш язычок движется вверх-вниз. 15. И, наконец, вы можете качать мышцы шеи в спортзале. Чтобы шея не утолщалась, делайте многоповторные упражнения с маленькими весами.